Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у меня термин в шиномонтаж. Надо поменять зимние колеса на летние. Ну что, поехали вместе? Наши соседи Бригитта и Гюнтер чистят желоб для слива дождевой воды. Сегодня сухо, но облачно. Частные дома. В каждой семье от 2 и более машин, поэтому многие машины паркуют прямо на улице. Соседи делают новый заборчик. Раньше бы я поехал направо, чтобы повернуть на главную, но там поставили знак, что выезд на главную улицу только направо, поэтому объезжаем. Пропускаем машину ДПД, Deutsche Paketdienst, немецкая пакетная служба. А там на углу строится дом. Я вам показывал, какой здесь грунт, глина, камни, зем, поэтому много строительных машин тоже здесь стоит на дорожке. Строят очень быстро. Уже начали первый этаж строить. Подвал готов. А вот теперь без проблем мы можем выехать на главную дорогу. Очень удобно и хорошо видно движущиеся машины. Ждем, когда будет возможность, чтобы не было машин слева и справа. Окно, чтобы можно было повернуть налево. Нас пропускают, поворачиваем налево. Ой, что-то я не туда повернул. Мне же направо надо было. Ну ничего, объедем квартал и с другой стороны заедем на шиномонтаж. Объезжаем квартал. Вообще у нас в Зюльцбахе разрешено строить самое большое – это 6-квартирные дома. Мы видим, что есть частные дома на одну семью, 2, или дома, построенные для арендаторов, самое большое на 6 квартир. Проезжаем Луизенштрассе. С левой стороны дом, в котором живет Анетта, младшая дочка Эльвиры. С правой стороны в доме живут наши знакомые, русскоговорящие. И мы выезжаем на улицу Имхак. Слева в доме живет тоже семья наших знакомых русскоговорящих. Поворачиваем на шиномонтаж. Называется Райфен Гайс. Я давно уже его знаю. Хороший, крепкий мужик, симпатичный, улыбающийся, шармант. Просто рекомендую, если кто поблизости живет, Райфен Гайс. Делает качественно, быстро, молодец. Выравниваем машину напротив эстакады. А вот и сам мастер Карл Хайнц Гайс. Познакомьтесь. Показывает двигаться вперед. Смотрим на его руку и движемся.
Стоп, приехали. В круглое зеркало наверху видно, как я выхожу из машины, как мастер открывает капот и достает оттуда летние колеса. Подставляет под машину специальные колодки, чтобы не железная эстакада упиралась сразу в машину, а на этих колодках. На плакате написано «Стоп, вход только по требованию и в масках». Вот так выглядит сама мастерская. Есть и подъемники для машины, колеса и различные другие машины, необходимые для шиномонтажа. А также мы видим велосипедные колеса. Я спросил у мастера разрешение, могу ли я его снимать во время работы. И он сказал: да-да, пожалуйста. Колеса прикручены и поднакачаны. Специальный ключ для затягивания гаек. Возвращаемся домой. Вот он, красавец Милок с летними колесами. Всем большое спасибо за внимание. Чус. Пока.